Чи ти не проти, якщо ми зараз з тобою візьмемо коротеньке інтерв'ю? Тобто я тобі буду задавати декілька запитань, а ти на них будеш максимально відверто відповідати. Запитання всі коректні, без е, ніякого там, хайпу чи чогось? Добре, ага. дякую, що погодився. Розкажи нам, будь ласка, як тебе звати і е, коротко про себе, чим ти займаєшся по житті, окрім тікток. Е -е, як мене звати, так ану. Всі, хто є зараз на стрімі, уші позакривайте, щоб ніхто не знав, як мене звати. Мене зовут Влад Влад, я працюю вчителем у школі. Це моя професія, моє життя. Зрозуміло. як довго ти вже у рік. Ти, наскільки я знаю, ведеш задружайки. Чи пробував ти себе а, в якихось інших напрямках, чи ти одразу почав із задружає? Як це відбулося з самого початку? Як ти дійшов до того, от я хочу йти в тік зареєструватися і вести, там чи стріми, чи задружайки, чи? Ох, це історія віка, я б сказав. Мені не стидно, я можу розказати. Э, буф був товарищ, э, он в Тиктосе був, он там вел эфиры всякие разные, то есть такое дело. Я как-то смотрю, а у него 15 тысяч подписчиков. Я говорю, откуда ты столько подписчиков? Что они на тебя подписываются? Что ты там делаешь? Ой, да я видосы снимаю, а у меня там просмотры. Ну, у него раньше видосы, что нормальные просмотры были. А потом, как я к нему попал на эфир, а там 100 человек и все девушки. Я говорю, ты что, говорю, охренел? Я говорю, откуда у тебя столько девочек на эфире? Что мне надо делать, чтобы они тоже у меня были? Он тебе надо видосы снимать, чтобы люди на тебя подписывались. Без тысячи подписчиков ты не выйдешь в эфир. Я говорю, хорошо. Я начал снимать видосы. Дай Бог, чтобы два человека подписалось на видос. Потом мне э, подсказала девчонка в Твиттере, что есть такие Взаємні, типу, де ти можеш прийти і набрати свою першу тисячу. Тобто ти можеш так само, як писати ім'я у чаті, забирати людей з цих, отак от просто по порядку. Чи можеш поставити скриню, тебе позабирають, чи можеш там в топи попасть, тебе позабирають. Ну, Я так думаю, ладно, зайду, подивлюся, що це таке. Зайшов, смотрю, в натурі там. Підписка за підписку, типу, відмічаєш, тебе забирають, відмічаєш, забираєш, що ну, так я першу тисячу набрав. Потім другу тисячу набрав, потім третя, четверта, п'ята. І от на п'ятій я так думаю, треба виходити до ефірів. Мій перший ефір був е, три людини, і то це було без е, мого обличчя. Це була просто анімація картинка, якась музика на фоні грає. І я сижу какої-то теж в анімації. Коротше, без ліса. То сліця обличчя ніхто не, не бачив. Таня, дякую, Бак, я дякую. Потім, що було далі? Далі було таке, що думаю, так, ні, ну так не діло. Я Ігор, я дякую, друже. Так не, не піде діло. Думаю, треба щось робити, щоб щось було. Ну і я таку думаю, а може теж спробувати якусь там задружайку, типа, щоб мож, може хтось до мене прийде. Хоч, спочатку було дуже тяжко, Ігор, дякую, друже. Спочатку було дуже тяжко, тобто я. Заходив, у меня на эфире было 5-6 людей, потом было 7 людей, потом было 10, 15, 20, потом был один эфир, там где 100 людей было, я прям уже глаза вот такие, я не знаю, что делать, тут куча людей, тут миллион сообщений. Ну и так и почав. Пока я не пришел, да, Игорь, а потом ты пришел. Так и почав. Потом понемножку, понемножку, потрошки. а потом я такой думаю, треба что-то работать так, ну, чтобы э, не просто там ведешь за дружайки, типа, как бы, ну, понятно, что я уже их веду, ведешь за дружайки, думаешь, типа, ну, это сейчас будут новые люди приходить, туда да? И тут как-то мне попалось на глаза попались э, люди с э, одной рамкой. То есть я бачу, что у них рамки одинаковые, просто фото разные. <къех> Бом, интересно, что это такое. Даже не знал, что это такое. А потом я понял, что это семья, и там через какой там час мне а давай, типа, создадим свою семью. А я даже не знал, что это будет. Я понимал, что это будет очень тяжко, типа, но так как я уже был там до полугода в стримах, типа, то... Думаю, ну ладно, давайте создадим, что делать. Так создал, вот, в семья Фэмили Maestro. Яку ти ставиш перед собою мету, ціль, якої ти хочеш досягнути тут у ТікТок? Я е е е колись брав участь у стрімах, да? я біг стріми. Е е у мене якесь було бажання там, типу, набрати там, 50 тисяч підписників. Я 50 тисяч підписчиків набрав до Нового року за, там, буквально за 3 місяці. Потом у меня была цель 100 тысяч подписчиков, потом у меня была цель 200, потом 250. И потом был у меня такой период часа, когда я просто упал и не боялся, что не мог встать. Как бывает в ситуации, когда все становится на месте, ты никуда не двигаешься, тебе, ну, ничего тебя не помогает, тебя ничего не поднимает. И в тот период времени... Ну это уже по ходу дела, когда дальше уже шло, уже, уже ближе, вот, когда это было. Ну летом это было, короче, летом у меня уже немножко руки опустились, я уже не знал, что мне тут делать, я уже думал, что у меня ничего не получится, я уже начал падать вниз и опускаться на ту грань, э, с которой я уже не могу подняться. И говорю, О, братуха, спасибо, дякую, брата, вот и э, Десь я вів -віг ефір. Я почав там робити розіграші по скринів. А, о, А це де. Що Ігор де? Що де? Де я упав? Тут на ефірах упав. Віл ефір, я е... Вігри, думаю, типа все. Типа, ти Charlie А це де. Германія. І. Е... Зайшла одна людина до мене на ефір. ні ні ні, -ні, -ні Ігор, це Германия. Зайшла до мене одна людина на ефір. Я трошки поспелкувался з нею. Потім після эфира пошел до ней на эфир поспілкувався. Могу сказать так, благодаря всей людини я снова смог піднятися. Там была такая максимальная, максимальная такая поддержка моральная, что э, человек внедрил мне в голову, что Блин, ты стример, типа бывают тяжелые ситуации, бывают тяжелые жизненные ситуации, ты должен подняться и идти дальше. Хоть мы там с человеком, да, в эфир, добрый горячек, дякую тебе великий. Хоть бывают там тяжелые ситуации, когда ты не можешь подняться, ты уже понимаешь, что уже все, откос идет, ты уже не можешь ничего сделать. Цель у меня просто как подняла, то есть как бы благодаря ей, это она, благодаря ей, я начал снова задумываться о том, что, блин, мы тут, когда изначально начинались эти эфиры «Семья Фэмили Маэстро», мы лупили эти первые места только так, популярные, рейтинги по неделе, то есть мы туда залезали просто на изи. Я заходил в эфир, вот Игорь Гербаев, у меня сейчас топ-1 есть, вот он, он когда-то был тоже с моей рамки, то есть он начинал со мной вместе, он начинал со мной вместе, он, он помнит эти дни, мы заходили, мы только за один эфир запускались, Игорь, ты помнишь что день, если ты еще тут? Мы только запускались в один день. Мы за один день залетали в топ-1, и никто не мог нас объехать. Вообще никто. Все ругались, там, кидали жалобы на нас. То есть, ну, вот такая вот штука была. То есть была такая вот э, жесткая борьба за этот топ-1. Прими, сейчас тебе расскажу просто. Если тебе уже так интересно, то мне не тяжело, я могу рассказать. Была такая борьба, и потом пошло как-то так по наклону, и все, типа, я думаю, все, ну, типа, это финиш, я ничего не смогу в этом ТикТоке. Ну и появилась вот эта девочка у меня в жизни, которая дала мне грань, что я могу идти выше и выше. Хоть она и вредная, такая, знаешь, немножко бывает иногда противника. Но она очень хороший человек, который мне дал возможность загореться заново и понять, что я могу. Могу, умею. Я этим раньше занимался. То есть, как бы она заходила ко мне, поддерживала меня она смотрела на мои эфиры, то есть, ну, и благодаря ей вот это вот все и произошло, то есть я снова загорелся, у меня появилось снова желание э, что-то тут делать, придумывать, да и по факту ты заходишь ко мне на эфире, ты же видишь, у меня нету никаких границ, главное правило эфира выполняешь, делаешь все, что надо, я всех поднимаю, мне, мне, не, мне в ТикТоке э, монеты не важны, я не буду скрывать, я говорю напрямую. Тикток каждый для себя воспринимает так, как он хочет Тикток воспринимать. Есть люди, которые сидят тут конкретно за монетами. Есть люди, которые сидят где-то там что-то делают для себя. Типа, у меня конкретно я выхожу сюда, когда я хочу отвлекаться от чего -то. То есть у меня есть какие-то там вопросы в жизни, проблемы, еще что Я сюда выхожу. Если люди заходят там, поддерживают, там, дарят эмоции, там, я радию, да, типа там. когось там, не дай Бог, біда, я можу поспілкуватися, підказати, там хвити собі дати. По тіктоцю спрашують всі, хто хоче мене спрашувати, я завжди відповідаю, тому що ну, тіпа, типу, мені не важко, тіпа, типу, я можу підказати, я можу зробити щось таке. Тому я це роблю просто сугубо для того, що я кайфую від цього, тобто мені подобається тут сидіти. Але благодаря цій дівчині, да, це правда, благодаря цій дівчині, хто що і як не буду говорити, але благодаря цій дівчині я загорівся знову Чудово, дякую тобі, що поділився такою своєю історією. А ще скажи, що найбільше тобі тут подобається і що не подобається для того, аби провести таку паралель. Подобається в плані чого і не подобається в плані чого. Ну, в плані Тікток, от в загальному, от, ти йдеш в ефірі, от чи є щось таке, що тобі ось приносить тобі задоволення, і те, що тобі там от, щось не то. Е, ну, якщо брати там з розуму, якщо в тебе є якась сім'я, яку да, ти создав, в тітоці, да, то приємно не те, що вони до тебе заходять і тебе підтримують. Підтримувати такое тіло, это, хто може, той кидає, хто не може, той не кидає. Е, приємно з такої сторони, що коли заходять люди, які з тобою з, з нуля, а також нові люди, які з тобою недавно буквально. Да, всі сидять на трансляції з твоїми рамками, тобто. Ну, типа, как, как одна большая семья. Сидят все рядом, типа как бы неважно, в гостевых, не в гостевых, но они все со мной тут. Их присутствие, их желание быть земной это самое главное. Но ну, а также и друзья, которые приходят. То есть это прям гарант, я бы сказал, это гарант прям всего-всего всего гарант. Но это больше приятнее, чем какие-то монеты, еще что-либо. Поэтому я от этого получаю удовольствие. А если в плане, как что не удовольствие, ну, если я веду за дружайки, я ставлю сундук, там люди ставят сундучок, они хотят прокачать свой аккаунт, а большинство людей сидят и просто, о, сундук, монетку заберу, давай, побегу, а вы тут сидите дальше. То есть, если бы люди выполняли, допустим, если человек приходит на твою заимку, да, там, твою, не мою, там, другую какую-то, еще кого-то, у каждого стримера есть свои какие-то правила. Если человек выполняет эти правила, он поднимается в вы прокачивает аккаунт, он получает какой-то бонус, там еще что-то получает, кто-то дарит подарки, еще что-то. Если люди будут выполнять все эти правила, TikTok просто взорвется и взлетит. А самое главное, я очень сильно люблю, когда меня называют меркантильным. Это прям гарант всей моей точки. Говорят, меркантильный маэстро, никогда ничего не делал, просто сидит и получает монеты в карман, говорит, да? Но я называю как? Монеты в карман – это когда человек сидит там с первым уровнем дарителя, со вторым, с третьим, четвертым, пятым. Вот они в натуре сидят, они ничего не делают. Вот они год, три, два года сидят, а уровень не меняется. Ну, то есть это глупо, когда люди говорят, что когда человек с 36 уровнем дарителя, там на нас уже 37 сейчас скоро капнет. Прием Люди завистливые очень. Вот самое ужасное, что если бы люди были бы не завистливые, Я думаю, що TikTok було ще вище уровень, ніж за час. До команда чудово. І останнє запитання точніше, прохання: дай пораду від себе, враховуючи свій досвід тим стрімерам, які лише заходять у TikTok, які лише хочуть розвиватися, які там набрали оцю цю свою першу тисячу, диву ось от що їм далі. Дай їм якусь від себе рекомендацію. Uh, ну, я, знаешь, как бы, я не профессор, я не гарант ТикТока, я не прям не реальний человек в ТикТоке. Коли людина починає вести ефір, допустимо, да, було б бы неплохо, якщо людина uh, придумає щось своє. Бо коли люди заходять сюди, они уже ходять по ефірам, бачать то, що робить. И будемо говорить чесно так, они чекають. твою, типа, твой, ну, типа, твой эфир, свой эфир, было бы непогано, если на заходит сюда, то чтобы она что-то там в голове себе прорубила, чтобы не так, что она зашла, типа, там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть, чуть и в себе все в эфир, типа, а мы сидим такие вот, думаем, придумаем, чтобы нам было интересно, чтобы людям было интересно. А приходит кто-то раз, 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 понахопал, блин, и свой эфир. Я даю совет на то, что, типа, когда вы хотите выходить в свой эфир, Задумайтесь сразу о том, что вы будете тут делать, какая ваша цель и ваше нахождение в ТикТоке. Если ты выходишь сюда просто на отвалить, типа просто посидеть, выходи, значит, типа сиди, общайся. Если ты выходишь на задружайку, то придумаешь что-нибудь свое, типа не, не воруй у других тренеров Чудово. Дякую тебе. А так? А так, я, скажу честно, как оно есть. Год назад, год назад было намного проще. Сейчас очень тяжело, поэтому большинство тренеров, которые только-только начинают вот тут вести эфиры, они ударяются в этот момент мира, то, что они не знают, что тут делать. И это реально правда. Я скажу честно, я же говорю, я упал, я упал тоже в свое время, потому что я не знал, как мне развивать, я не знал, как мне поднимать эти эфиры, я не понимал, как мне заново онлайн поднимает, то есть как бы и пришла девочка, которая э, просто перевернула мою всю жизнь, что в личной жизни перевернула меня жизнь, что в ТикТосе. То есть, благодаря которой я смог дальше как-то двигаться. И плюс, давай будем говорить честно, э, мой совет для людей, которые есть, типа никогда не держите свое настоящее лицо в маске. Откройте того человека, который вы есть. Потому что когда вы открываете, потом маску снимаете, очень большие разочарования. И у меня очень много людей, кто был в семье, кто был на эфирах, они поуходили от меня, потому что они пооткрывали свои маски. То есть они проявили себя с той стороны, с которой я их никогда не ожидал. Дякую тебе за эти ответы. Дякую за твої, твою відвертість за те, що ти погодився прийняти участь у такому коротенькому інтерв'ю. І з твого дозволу, я це відео виставлю в себе на сторінці і також у Ютуб. Коли в ви Ютуб виставиш, мені скинеш. Хочу посвістити там, де я буду звіздою. Ви слухали всіх, хто тут є. Я звіздою буду. Я шучуся.